spectacle. C'est un exercice de théâtre donc, qui sert peut-être au développement personnel. Donc, et ça a été fait donc, selon nos impressions, nos voyages, donc on est ici 2 semaines. Et on a fait donc le petit spectacle. Donc il y a les scènes différentes consacrées à l'histoire de la France, donc aux impressions que nous avons vues, etc. Donc, et avec chaque scène, je vais expliquer en 2 mots qu'est-ce que c'est. Et merci à vous, merci que vous êtes venus, parce que toujours les acteurs ont besoin de spectateurs. Merci beaucoup. On va Merci à vous aussi. C'est filmé. Donc, l'histoire suivante consacrée aux fantômes qui habitent au château de Menton. Parce que nous avons visité le château de Menton et tout le monde croit que le fantôme existe. Donc c'est une petite histoire consacrée à ce fantôme. Et ce texte qui était écrit donc, sur ce fantôme de château de Menton. C'était une fois une vieux conte. Il participait aux guerres différentes. Mais tout à coup, toute l'armée est tombée malade. Et le fou, il était tué aussi. Il était enterré pas loin d'ici, au château de Menton. Et tout le monde oubliait ce vieux con. Mais un jour, une famille est venue au château de Menton. Juste 3 personnes. Monsieur de Menton, Madame de Menton et leur fils. On était super contents de voir le château comme ça. Et petit-fils, il a décidé de regarder ce château. Il a regardé les chambres, les pièces différentes. Et tout à coup, il a ouvert la porte. Et tout à coup, il a vu le fantôme du comte de Menton.
Я должен открыть тебе страшную тайну. Je dois te dire un secret. Во время столетней войны Pendant la guerre de 100 ans, именно я c'est moi qui empoisonnais toute l'armée. французской армии. А заразным ядом. После чего вся армия заболела Donc этим. toute l'armée est tombée malade Была проиграть. et tous les tombés étaient morts. Мальчик в страхе выбежал из комнаты. Le garçon est parti. Душа графа стала летать по замку. Et l'âme de vieux comte a commencé à voler dans le château. Когда началась первая, Mais quand la Première Guerre mondiale a commencé, le fantôme a décidé de changer sa péché. он вылетел за пределы замка. Вдруг прямо на замок полетела. Il s'envolait et il a vu une bombe. Граф отбил ее. Et donc, le comte, il a, comment dire, Bloqué. tapé la bombe. Donc, elle a sauvé le château. Бомба одному. Тем самым спасая людей. Он такой молодец. Donc, et ce comte, il a sauvé cette région contre les bombes pendant la Première Guerre mondiale. Граф прилетел обратно в замок. Теперь он помогает всем жителям. Et on dit que le fantôme habite dans le château de Menton jusqu'au jour d'aujourd'hui. Donc, c'est l'histoire de Saint Bernard, de chien de Saint Bernard, parce qu'on était vachement impressionnés par l'histoire de ce chien. Ces chiens sont connus en Russie. Et donc, on a écrit une vraie poésie en russe. En fait, il y a la rime, il y a tout ça. C'est pas compréhensible parce que c'est en russe, mais c'est un vrai poème. On a écrit pendant 2 soirs. Расскажи, а то так скучно и холодно. Сердце пропитано злостью безжалостной. В нем не воспитано ни капли жалости. Пытался внимание его обратить не кто-то, а сам круг волшебный. Пытались сознание его обратить, но все неизбежно и неизбежно повторено вечно. Как неизбежно его положение. Происходит прямое движение. Лишь ведьма Риана одна поручилась. Решила злодеем она обручиться. Но сердце его невозможно жестокое. И от любви оно очень далекое. Барышню он от порога прогнал. Гневную речью из дома изгнал. Ведьма из ответа сего не ждала. Ведьма ужасно его прокляла. Дерзкое ты совершил злодеяние. Ждут тебя 1000 лет покаяния. Лишь ведьма слова эти произнесла, в воздух злодея она вознесла. Быть Сербернаром тебе непокорный, доброй породой, ни злой, ни гордой. Беги, убегай, закричала Риана. В то же мгновение мерзавца не стало. В снегах и ветрах Сербернар оказалась. На высоких горах никто не отозвался. Головы, лапы дрожат на ветру. Если так будет, я скоро умру. Среди сугробов раздался тот вой. Буря бушует, уносит с собой. Ой, человек, кто ты? Для чего ты пришел? Скажи. Ох, вдруг он разбился. Бежит Сербернар на спасение бедняги. А по пути камни лишь и коряги. Бурташи несчастного хочет спасти. За шиворот хочет его унести. Так Сербернар до деревни бежал. Вернулся обратно. Ведьма Риана, злодей, туман над горами опять нависает, свет сквозь туман, где же играть? А ты снегу, в гробах над ним, лежит безмятежно. Сердце тихонько его потеплело, тело его написало лицо. С ведьмой Рианой теперь обязательно, спутником был, он жизнь спасал. Оказывается, вы здесь не одни. Надо же. Здравствуйте. Ты что об этом говоришь? Так холодно. Давайте лучше костер разожжем. Давайте. Я тоже знаю одну историю. Могу рассказать? Да, давай. Он бьется, он рвется, стремится пробиться. Он трезв всегда со стихией сразится. А ветер ревет, а ветер жутко ревет. Я вот слова разорвет. Я не несчастного, а вдруг подбивается. Буря с ним словно жестоко играется. Падает. Нет, он встает. Может
Великий рост. Его застлало всю землю наверх. Все завертелось, все закружилось. Вот бы хоть капелька света видишь. Страшно ревели ветры суровые. Где-то где-то вдали кто-то вдруг шевельнулся. Хвост собачий вильнулся. Лай его бурю перекричал. Он словно буря в танк отвечал. Убежденная вьюга покорно завыла. Ним расступилась, его пропустила. Вот он, король, покоритель степов. И как бы ветер был не суров, он твердо шагает, он быстро бежит, и буря пред ним трепещит. Вот он принюхался, подбежал. Ну кто же этот король? Сир Бернард! История человечества, история планеты, вообще вся история, как огромный поток воды, ни на минуту не останавливающийся. Il y a une grande histoire, histoire de l'humanité, histoire de la planète. Et donc c'est comme un grand fleuve qui bouge toujours. Его нельзя остановить, но до нас доходят частички былого прошлого. Et nous pouvons capter les petits détails donc, du passé. Эти частички на самом деле очень важны, они могут изменить целые судьбы. Mais en fait, il faut comprendre que les petits détails peuvent aussi changer les destins. Et les petits détails, c'est aussi très important. Может быть, история большая, история Вселенной, а может быть, история отдельного предмета или чего-нибудь очень маленького. On parle d'histoire de royaumes, des pays, mais parfois on peut parler de l'histoire d'un petit objet. Questi luoghi e anche questi fiori azzurri, e anche questo tempo grigio, pieno di musica, e di uomini che ti sono piaciuti. It's wonderful, it's wonderful, it's wonderful. Look, my baby, it's wonderful, it's wonderful, it's wonderful. I dream of you. Entra in questo amore buio, non perderti per niente al mondo. La scène suivante, donc en fait c'est un poème qui a été écrit par hexamètre, je ne sais pas en fait en français c'est comment, donc la rime de grec. Les Grecs utilisaient cette forme de rime. Et en fait on a écrit une petite poésie en hexamètre. На берегу среди каменных гор город построил. On a construit la ville. Город, в котором народ разноликий и чудный собрался. Et dans cette ville, il y a le peuple très différent et parfois très bizarre. Народ, что построил прекрасные замки, дворцы и Mais соборы. ce peuple a construit des châteaux énormes et magnifiques. Замки, в которых история Франции вечно хранится. Et dans ces châteaux, l'histoire de France se déroule. История игр олимпийских здесь бы могла продолжаться. Et dans cet endroit, l'histoire des Jeux Olympiques pourrait avoir... Если бы первенство Пальма Mais корейцам тогда не les досталось. Coréens, qui étaient très méchants, ont pris le palme d'or. И биатлонцы могли бы здесь бегать. Et les biathlons, donc, pourraient aussi avoir la place. Но не срослось. Mais malheureusement, non.
L'histoire suivante, donc en fait, c'est la scène donc, historique. Donc c'est un petit morceau qui raconte les relations entre les tribus gallois et les tribus et les romaines. Donc romains et gallois. Donc pour moi c'était aussi la découverte parce que donc moi je suis pas très forte en histoire. Donc, mais qu'est-ce que tu veux dire? Madame, on dit gaulois. Gaulois? Non, gallois. Gallois. Merci. Ah, les gallo-romains? Non, je suis gallois. Donc ce sont les tribus qui ont vécu ici il y a longtemps. Voilà, donc c'est la chose comme ça. Разума нет в войне, братьев Рима! Баба! Слабак! Неженка! Кровью покрыли мы все непокорные нам народы! Тенью земель закрыли мы все Айкумену! Хочешь войны? Тупый! Галлия покорна не была и не будет. Война же для нас и работа, и развлечение. А ты, римлянин, разучился воевать, пока веками лежал в постели и ждал, когда раб принесет тебе вино и виноград. Землю отдай или землю покинешь с народом своим! Воинов ты считай, и будет все еще хуже! Дерзко же ты говоришь вдалеке от своего дома. Лишь только голову в своих руках подержав, образумиться сможешь. Уведите! Может, No. Ты чертовы галлы стали столь близки, что убивают наших людей прямо у нас под носом. Этому пора положить конец на многие годы. Мы много лет потратили на то, чтобы покорить этот великий народ, но все наши попытки пали каиду. Нам придется постараться, дабы верх одержать. Главные пошли генералов, пусть соберут ветеранов. Нынче в бой идут одни старики. Такой огромной опытной армии галлы еще не встречали. чертов власть, чертова война! Зачем нам сражаться, если все равно нам всем известно, что мы победим? Я тоже не понимаю смысл в этой войне. Но несмотря на то, что один галл стоит 5 наших лучших воинов, но несмотря на их силу, они слишком глупы, чтобы напасть на нас с тылу. Надо же, целый